Ra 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 ha ha, ra ma ra ma ma, ga ga ooh la la, one two bedroom and survive. Ra ma ra ma ma, ga ga ooh la la, one two bedroom and. I want you ugly, I want you to see us. I want you everything as long as it's free. I want to love. Love, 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 I want to love. 不是单词，不是单词。I want to love. Love, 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 I want to love. Whoa! In the I want you. In the I need you. I want your bet, your bad romance. 不是单词。I want to love and I want to revenge you and me. Cry a bad man. Oh, wow, wow. I want your love, you know, you love us. Revenge you and me. Could you write a bad man? Oh, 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 bad romance. Crying a bad romance. Oh, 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 oh. Playgrounds. Crying a bad romance. Ra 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 ha ha, ra ma ra ma ma, ga ga ooh la la. Want to be romance, I want to horror, I want to crime. Catch you a criminal, it's love is mine. I want to love, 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 I want to love. Спасибо огромное. Спасибо большое. Спасибо. Простите, Дмитрий, что я испортил ваше выступление. Если вы хотите, вы можете спеть другую песню Леди Гаги. Не надо. Перший конкурсант не хоче співати другу пісню. Не надо, да, думаете? Жаль, жаль. Я хотел вам показать, что, ну, больше танца. Я вижу, как естественным образом вы... классно танцуете, классно двигаетесь. Это все такое самобытное, такое природное, что я не смог удержаться и хотел повторить ваши движения. И надеюсь, у меня это получилось. Думаю, да. Да. Вы понимаете, когда вот Антоша своим зажигательным танцем перетянул внимание, вы так смотрели внимательно на него? Ну, он мешал, потому что петь... Зачем ты это делаешь, да? Отвлекал внимание. Вы знаете, к сожалению. И Бог наказал, я свалился. Впервые в жизни. Дима, я вам скажу нет. Неожиданно, честно говоря. А вот это что было такое? Поддержка. Тоже еще артисты. Димочка, скажите, пожалуйста, у вас есть друзья? Есть, конечно. А вы своим друзьям пели? Да. Им нравится, как вы поете? Да. Я бы пересмотрела список ваших друзей, честно говоря. Потому что настоящий друг говорит правду. Я считаю, что, как я говорю в таких случаях, часть вашей мечты сбылась. Сам Антон Олегович Савлепов был у вас на подтанцовке. Поэтому, то есть вы уже должны быть рады в чем-то. Я и рад. А, вы рады. Вот, вот эта эмоция. Поэтому я говорю вам нет. Вы знаете, поймал себя на мысли, что у вас реально есть нечто общее с Леди Гагой. Что? Я могу пояснить. Вы поете примерно так же, как она выглядит. Понимаете? И в этом есть... Вот она же выглядит плохо специально. Ну, понимаете, она эпатирует этим. А вы поете плохо, тоже эпатируя, по крайней мере, эпатировав Антона на потрясающий совершенно танец. Поэтому я считаю ваше выступление успешным. Искренне совершенно. Молодец. Я говорю нет. Странно, но говорю нет.
Вам нужно продолжать любить себя таким, какой вы есть, Дмитрий, и от меня вы получаете «да». Спасибо, Дмитрий, у вас принят. Леди Гага вами гордилась бы.